как подготовить кошку и к другому питомцу. Или наоборот, или Точно, собаку к полочки. собаке. Точно, полочки. Ну, вот в Чтобы, вашем чтобы конкретном собака не могла типа Да, достать до кошка него. могла адаптироваться потихоньку к собаке, наблюдая за этой собакой. Сверху они сидят за диваном, где собака пытается ее достать, кошмарит и еще больше пугает. Вообще, в То есть идеале... вот так ее взять и подносить к ней, ну, не Боже катит. упаси. Да, это, кстати, часто делают, но это прям... Типа, ну да. давай, ты подружись, не? Что еще? Обычно разделять надо. Ну, то есть чаще Еще одна всего... комната, чтобы была. Конечно. Слушайте, я стреляюсь, когда приходят на консультацию подружить животных и В сразу одной говорят, комнате, мы в да. студии. Ага. Это очень сложно. Это очень сложно. Ну, понятно, там индивидуально разруливаем, но это очень сложно.